Погодите, как его... Да, я вот, чтобы не позабыл, о штурме Кенигсберга. 11 апреля в 13 часов в библиотеке на Леонова номер 4 будет встреча с участниками штурма Кенигсберга. Это организует библиотека, Гемонов, там меня пригласили, и мы 11-го, да. И там приглашаем мы Ивана Максимовича Рожина, пехотинца, он еще ходит. У тех, кто ходит, 13, который брал мэрию нашего там, был командиром взвода, потом служили. Ивана Дмитриева, минометчика, ночевал в Королевском замке, как его, Белобород, фамилию вот этот, который был летчиком. Еще одного, ну там мы подвигали, тех 5 человек мы собирали, которые еще ходят, понятно, да? И можете подходить. Вот 11 апреля? 11 апреля в 13 часов, 4-я библиотека. А вы сказали в 11 часов? 11 апреля в 13 часов. Вот так вот, например, я буду вам много говорить. Ну, Ирина Дмитриева, выходи. Я заметил, как она смотрела, когда выступали первые. Ой, ну давай. Молодая. Я первый раз, может быть, немножко нетерпеливо, извините. Меня зовут Ирина, фамилия Дмитриева, я многодетная мать, и писать свои стихи и сказки для детей начала для своих детей. Но сейчас дети немножко подросли, да, и уже как бы стихи для них неинтересно, поэтому я зачитаю небольшой рассказ, это вот первое мое такое выступление. «День покупок» называется. Это был субботний день, день покупок. Уже несколько дней решали с детьми, когда же мы пойдем по магазинам и что-то им купим. Что-то это было очень расплывчато, но подразумевалась новая одежда. Ходить и выбирать вместе с сыном и с дочкой не получается. Они сосуществуют только на различных территориях, каждый в своей комнате, и стараются не пересекаться. Так что поделить мое внимание никак не предвиделось возможным. Я решила начать покупки с дочкой, а сын приедет к магазину попозже. Уговорила ее пройтись пешком, чтобы завести разговор по душам. Дома мы не разговариваем, только обычное «доброе утро», «спокойной ночи», «а что у нас есть покушать?». Но день покупок – это особый день. В этот день мы одержимы единой целью что-то купить. Она как можно больше и дороже, я как можно быстрее и дешевле. День радовал погодой. Лето заканчивалось, но было тепло, солнечно, как лучшие летние дни. Если я иду по магазинам, то стараюсь обязательно заскочить в комиссионный магазин около парка. Здесь можно купить уникальную вещь за копейки, как, например, электронож немецкой фирмы всего за 200 рублей, а стоил он в 96 году, не поверите, 93 тысячи рублей. Чек лежал вместе с инструкцией в коробке. Но моя дочь не заходит в такие магазины. Она осталась ждать меня на улице, а то вдруг кто-нибудь увидит. Ужас, что они подумают. В этот раз ничего интересного не было, и мы пошли дальше. Продвигаясь к центру, весело болтали, как подружки. В такие дни Катя выслушивает все мои наставления, в обычные дни никогда, и сама делится своими мыслями. Тема разговора была лень. Так как моя дочка большую часть времени проводит лежа на кровати, то эта тема более чем актуальна. Я выжила из себя все, что знала о плохом влиянии лени, привела кучу примеров неудавшихся жизней, рассказала, как сама боролась и победила лень, и Катя на это ответила, что когда еще чуть-чуть повзрослеет, а сейчас ей 16 лет, то обязательно не будет лениться. Затем мы стали говорить о книгах. Больше говорила я о том, как важно их читать и как это улучшает жизнь человека. «Мама, — сказала дочка, — если я в компании рассказываю о том, что прочитала интересную книгу, то мне говорят в лучшем случае: да, супер, дашь почитать?» И все. Больше к этой теме никто не возвращается, а то и вообще смотрят как на белую ворону. Что тут скажешь? Так за разговорами мы и дошли до мира моды Европа. Уже сразу на первом этаже удалось найти в отделе распродаж модного магазина то, что ей понравилось. Черные обтягивающие джинсы со скидкой 70%. Цена чуть больше 800 рублей. Начало хорошее. После первой покупки началось кружение по магазинам в поисках чего-то.
Вообще-то у моей дочери одежды столько, что шкаф не закрывается, но нужно всегда что-нибудь новенькое. Нет, все же положительно мне везло в этот день. Удачная мысль пришла дочке в голову, поискать что-нибудь подобное. Ой, я извиняюсь, не то немножко. Так промотали мы не 1 километр в поиске того, не зная чего. Наконец она определилась, что футболка за 500 рублей ей просто необходима. Мне было грустно идти к кассе и платить за такую тряпочку столько, по моим взглядам, но не хотелось портить ей удовольствие. Ну и на моей улице случился праздник. Около кассы дочь передумала и выбрала кофточку в половину дешевле. Я как будто деньги нашла. Какая славная дочурка у меня, подумалась. Вот, наверное, и все. Но нет, это было еще не все. Оказалось, что самое главное это мы и не купили. Это особые тапочки, как полукеты, которые, по ее словам, просто необходимы ей для колледжа. На последнем слове она сделала ударение, чтобы было понятно всю значимость этой покупки. И километры снова пошли наматываться. Приблизительная цена таких тапочек в этом торговом центре около 2000 рублей. Мне снова становилось грустно. Я стала приводить доводы для того, чтобы не покупать их. Ведь и лето проходит, говорила я, и кроссовки есть, и балетки тоже достаточно хорошие недавно купили. Но Катя застыдила меня фактами. Как то, в кафе я ее не вожу, в кино с ней не хожу, брекеты ей не поставила, хотя она сама не пошла их ставить. А другие мамы делают все это для своих дочек и регулярно. Так что я должна ей этот недостаток внимания как-то компенсировать. И так как мне хотелось думать, что я хорошая мать, то рука уже моя полезла в кошелек за деньгами. Нет, все же положительно мне везло в этот день. Удачная мысль пришла дочке в голову поискать что-то подобное в магазине через дорогу. Как раз там, среди разной обуви, я и увидела тапочки всего за 900 рублей. И испытала огромное наслаждение, словно как лишняя 1000 нашлась. Какое счастье! От того, что мне удалось сэкономить больше 1000 рублей и сделать дочку счастливой, хотелось петь и танцевать. И ничего, что горели ноги в туфлях на каблуках, и километраж сказывался усталостью. Жизнь была прекрасна. Зашли мы в палатку перекусить. Купили по сосиске в тесте и сок. Было вкусно и весело. «Ах, мама!» – щебетала дочка, «я тебя так люблю. Я все дома сделаю. Сейчас приду, уберусь в своей комнате, вещи в шкафу разберу, посуду помою, буду сидеть дома и тебе помогать». О том, что счастье в жизни бывает, мне в этот день думалось уже часто. Но день покупок еще продолжался, так как ко мне ехал сын. Его я увидела, когда, проводив дочку, подходила к милой мне Европе. Мне сразу было высказано, что он замучился меня ждать и что его все бесит. Но мое хорошее настроение не так-то было легко испортить. И вот снова начался новый круг по магазину. Первый этаж, второй этаж и снова первый. Цель была ясна. Нужна рубашка в клетку, но определенного цвета. В одном из магазинов нашлась. Он пошел примерить. Это ты еще долгий рассказ? Не, уже все закрыто. Ну, давай. Словами своими. Что вы там? Своими словами. Нет, ну, послушайте, если это не интересно, я Это могу очень интересно, читать. как живет сейчас молодежь. Мне очень важно. Ага. Ну давай, почитай. Читайте, читайте. Нам интересно. И вот снова начался новый круг по магазинам. Первый этаж, второй этаж, опять первый. Цель была ясна. Нужна рубашка в клетку, но определенного цвета. В одном из магазинов нашлась. Он пошел померить, а я ходила рядом с примерочным и думала, хоть бы кто догадался стульчик поставить для таких бедных родителей. Ведь к себе в примерочную сын меня не пускал, пока полностью не оделся. И только я обрадовалась, что занавеска открывается, как оказалось, что рубашка женская. Для сына опять стало все ужасным, опять он всех ненавидел. И мне думалось, что все-таки я хочу сегодня все это закончить, удовольствие, и не оставлять на завтра. Тут позвонила наша бабушка и сказала, что сейчас к нам подойдет, так как она рядом, и можно сходить на озеро покататься на лодочках. Да, вот только лодочек мне и не хватало, подумалось. В присутствии бабушки сын не стал очень уж ненавидеть весь мир, он только шел впереди нас, демонстративно сутулясь и убыстряя шаг, чтобы мы его не догнали. Такими темпами мы направлялись к магазину, который был аж на следующей остановке. Ну что, бешеные собаки, в моем лице лишних пару километров. День-то такой солнечный, хороший. В магазине, к которому мы наконец прибежали, рубашки были, но цвет другого, не красно-синего, как ему хотелось. Показывая ему разные варианты, я добилась только того, что растревожила его нежную душу, и он выскочил из магазина, оставив нас с бабушкой в недоумении. Еле остановив побежавшую за внуком бабушку, я решила, что выйду отсюда только с покупкой или не выйду никогда.
Обойдя все вешалки, вещи на которых были по распродаже, удалось найти очень даже приличную рубашку. Глядя, сколько она стоила раньше до уценки и сколько сейчас, я поняла, что не прощу себе, если ее не куплю. И купила. Из магазина брели мы с моей мамой вообще-то вполне довольные. Злого внука и сына не было рядом, он уехал домой. Погода стояла прекрасная, заветная покупка в пакете, да еще и обувью мы на время поменялись. До этого мне казалось, что я понимаю, что чувствовали жертвы испанских сапогов. Так почему бы не пройтись пешочком до дома? По дороге мы говорили о детях, я рассказывала маме о фильме «Мосты округа Мэдисон», который мне понравился. Мама делилась своими мыслями, воспоминаниями, и день потихоньку клонился к вечеру. Так мы и дошли почти до самого его дома. Дети были на месте. Рубашка очень подошла сыну, как мне виделось, но не обрадовала его. Он сначала посмотрел цену, потом сказал, что она длинновата сантиметра на 2, да и цвет совсем не тот, всего лишь бело-синяя. Но в принципе ничего, может и будет носить. А дочка, одетая во все новое, уже выходила из своей комнаты, чтобы уйти гулять. Заглянув к ней, увидела, что ничего не сделано и не убрано, но услышала, что скоро она придет и все сделает, ведь она меня очень любит. Пришла дочка утром часов в 6, легла спать, а я счастливая, что с ней все хорошо, пошла на работу. Спасибо. Очень длинный рассказ. Вы уморили нас, но, во-первых, несколько вопросов. Несколько вопросов. Вы многодетная мать. Сколько детей? 3. Старшему сколько? 25 сейчас. 25 лет, да? Так, младшему? 14. Доход работаете? Да, я работаю. И доход большой у вас? Доход у меня нормальный, но я считаю, что если покупать, то по распродажам вещи, какой смысл за них переплачивать? Ну ладно, похвально. Вот как Лилия Козлова рвется в бой. Да, вот. Где наш друг? С таким плюсом, с высоким давлением, я его уже хотела, я думаю, да как я буду выжить? Все зубы надо вырвать. У него такие красивые зубы, что пусть останется. Александр, вы так похудели или не Может быть и хорошо, что Поближе вот сюда. его сегодня нет, потому что я хочу прочитать про свою первую любовь. Вы знаете, это вчера. Только длинный. Нет, вот и все. Ну, начнем, давай. Пугать. Не пугать. Пугаться не надо, я мало читаю. Пишите, нарядились так, второй, Все равно, я хочу предыдущую девушку. Это самое, скажу, что замечательно, нам это очень интересно. Рассказ хороший. Да, ну на первый раз, в следующий раз покажу. Я буду коротко, да, здесь, на камеру. Сюда, Так, вот, первая любовь. вот. Нет, Рослина, это про его друга. Рослина. Моя первая любовь. Ровно 50 лет назад, перед Пасхой, случилось такое. Первая любовь. Звенел апрель, пели птицы и журчали ручьи. На дворе весна, коты мартовские зазывают кошечек детским криком на весь двор. Природа просыпается, и все вокруг волнует, а душа трепещет. Мне 15 лет. ДК я янтарь завода. От школы на общественных началах продавала билеты в кассы, была контролером в кинозале. Президент, конечно, посмотреть бесплатно фильм. За стенкой играла музыка. Спортивный танцевальный вечер. Мой первый в жизни вечер, где приглашали на танец спортсмены-мальчики, избранные и успешные в спорте. Подошел ко мне парень, совсем не такой, о котором я мечтала. Ростом невелик, рот до ушей, уши лопоухие, и впереди нет зуба. Я не отказала, так как была вежлива, и так несколько танцев. Он проводил меня до дома и назначил свидание. Аккуратно выглаженные брюки и чувство юмора сразили меня наповал. Я ждала нашей встречи с нетерпением и похвасталась подруге Тане, что какой у меня парень необычный. Но она не одобрила мой выбор и сказала, что ничего особенного, и ростом невелик, и зуба нет, и уши лопоухие. А какие у него необыкновенно красивые глаза, карие и большие. И он об этом знал. Любовь моя была платонической. Я воображала наши встречи с ним, так как я робею при встрече. Тот единственный поцелуй
со свистом из-за отсутствия у него переднего зуба вызывал у меня смех до упадка. Как вспомню, так живот болит от смеха. Володя Матвеев, так звали моего избранника. По иронии судьбы, мы на каникулах попали в совхоз Ладушкинский и отрабатывать практику. Школа 42 и школа 39, именно мой класс и его. Работали с утра до обеда и после обеда тоже, отдавая все силы на посадки кукурузики, гибрид, свеклы и репы для корма скота. Володин класс прибыл, а его нет. Отсутствовали на соревнованиях по легкой атлетике. Он был заявленный спортсмен. И еще комсоргом. Наступил долгожданный вечер нашей встречи. Танцы в клубе – это было событием для нас. Нежно взял меня за руку и закружил в танцы. Девчонки шушукались и ревностно обсуждали нашу пару. А пара была хороша. Всем на зависть. Платье цвета персика, и из шерсти, и бусы из чешского стекла. Юные, стройные, с распахнутыми, любящими сердцами. Дождь лил, как из ведра, и Вовка позвал меня гулять. Дождь для меня был всегда раздором в отношении с противоположным полом. И я отказала. Как об этом я не раз пожалела. Мой отказ он принял как обиду и стал отличать девчонка на белый танец. Я покинула зал и стремительно побежала по лестнице в палату, а за мной Валя Алюкова, наша будущая золотая медалистка, красавица и первая ученица. Она почувствовала мою ревность и тоже покинула зал. Ее парень предал только что и остался танцевать другой. Валя после обиды пригласила моего парня. Мы оказались в похожей ситуации. И я поняла. И поняли друг друга без слов. Валя давно нет на свете. И я не успела ей написать. Так и не знала адреса. Сколько завистников было возле этой девочки. Но она никогда не отвечала на зло злом. Она могла быть лучшей подругой, верной и настоящей. Но в этой жизни не случилось. А Вовка говорил Лапшин, что просто поспорил на Валю. Это была шутка. Последний звонок прозвенел, им радостные и счастливые собрались, чтобы сфотографироваться. Вдруг появился Вовка, совершенно не из нашей школы. Промелькнул мне сверкнул глазами. И, как говорится, встретили, Вовка появился внезапно. Он из другой школы, и мы встретились глазами. Продолжения в отношениях не было. Но однажды, через 5 лет, когда моя одноклассница и его друг пригласили меня на свадьбу, то свидетелем оказался Вовка Матвеев. Мы протанцевали весь вечер, и он не отходил от меня, учился в Климу. Девчонки его обожали, бегали за ним. Провожал он меня до памятника воинов Великой Отечественной околицы Киевской. И решил признаться, что я его так же волную, его волнуют также мои красивые глаза, и что-то особенное во мне, что тревожит его, как прежде. Просил поцеловать меня, но я отказала. Отболела, отгорела. Да и парень, которого ждала со службы, память о нем и письма его каждый день не позволили переступить и предать новую любовь, что стало судьбой. А девчонки сгорали от зависти, что рядом Вовка, перспективный моряк, ухаживает за мной. А я не принадлежу, а я живу и жила душой, сердцем и никакого расчета. Спасибо. Хороший рассказ. Хороший у вас много рассказ, но длинный. Ну это вот как сказали, мы узнали, кто думает молодежь, что они. Да. Ну, дорогие друзья, сейчас хочу пригласить к вам, человека, ветерана военной разведки на КВН морского флота, руководителя клуба «Десантник», куратора, ветеранского клуба «Искра», награжден многими государственными наградами, Диму Дмитрия Михайловича Башкеева. Мы с ним знакомы очень-очень долго. У него такие изумительные рассказы есть, где он участвовал.
Это, Дима, правда, как подводную лодку вы шахту сделали? Это было. Было, да, американскую. Понятно, да? Ну давай, Дима. Он пишет стихи, рассказы. В интернете смотрите. Изумительные его рассказы, и поэмы, и стихи. Правильно? И у вас в архиве лежит очень много. У меня в архиве лежат материалы, которые он дал мне, как его лет 10 назад, о том, как война была во Вьетнаме, как они американцев били, вот это, и как они, морские котики, правильно это были? Как они уничтожали американские подводные лодки. Ну не будем, их нельзя публиковать, он мне сказал. Я хочу начать, что хотел о море. Тут уже о море рассказали. Ну, маленькая, да, буквально. Я 3 минуты, больше не знаю. Давай. Это мы шли с Вьетнама, это 73-й год, мы отвезли там кое-что туда. И везли туда больных, раненых, там, прочее. Это СДК, 22-я бригада, если вы в курсе, десантная. Что такое СДК? Это осадка, ну, буквально 3 метра. Представьте себе, груза нет, танков нету, живые люди только, гости, ловушки, считай. Ну, белую краску, естественно, покрасли, там, щиты там какие-то поставили, все, ну, только гражданская служба. И попали мы в сумасшедший шторм. Когда проходили, вот, у меня родилось стихотворение такое еще, в 73 года, оно было в акте, напечатано в Владивостоке, потом еще в журналах, там, Вестники в Морском было раз 10 печатано. Мы проходим пролив Лампедуза, шторм кричает, понты поют, накатанным соленым грузом полным борт истекает жить. За кормой, как большие бипланы, словно серый крылатый конвой, летели тревожно поклады. Торопились они домой. А на камбузе, бледный, усталый, пop колдует ужасный плит. Поработал Аркашка немало, голова от кашки болит. В клубах пара, с почтым чубом ходит он на бок в колпаке. Суп танцует в башке, течет пух, кипятком летит на паркет. Но в ответ, под музыку шторма, обжигая кончики губ, за столами сидели, как дома и хлебали горячий суп. Удивлялись, каким только чудом Аркадий сварить его смог. Ведь море не то что люди, ветер валит с ног. Молодец. И вот 12 апреля появилось уже радио, ну, первое это радио «Свобода», спели это реквием, песню. Вот сейчас радио Москвы сейчас передает постоянно, можете послушать, особенно по утрам. Есть. Я написал стихотворение, у меня друг погиб, он говорит, там построен, его перевезли. Сам он в Гомеле, тут в Гомеле, да? Вот в Гомеле. Сам в Гомеле, я его лично перевозил в Гомель, он в Гомеле похоронен. Вот. Второй афганец, наш, это Каскад Могилевская группа, ваша Могилевская группа белорусская, военная, афганцы. Вот, Юра Стрельцов, там, отец Серега, он уже умер от ран, афганец. Они написали музыку, слова мои, они написали музыку, они выступали. Но когда услышал это пение, эту музыку, пан Васневский, это ведущий режиссер, это в Лондоне филармонию, он возглавляет, это композитор и Харьковский. И он написал речь, музыку речи. Она звучала здесь, в гармонии было открытие, там, я просто слова вам прочту, я не вижу стихотворение само. Где звезды чужие над речкою плачут, где стоном мужчинам колышет совет, лежит на чужбине, в лесом бушевате, мальчишка 19. А где-то в далекой лесной деревушке старушка седая с печалью живет, выходит под вечер она на опушку, и первенца сына с надеждой ждет. Никто не придет по знакомому крышу, не сделай шага к родимой двери, в далекой сторонке лежит, он не слышит, под слоем холодной чужбинской земли. По братьям, по сестрам, по детям скоробите, закройте, о, люди, страницу к войне, чтоб не было больше на свете убитых и черных могил в чужой стороне. Спасибо. Спасибо. Вы знаете, вот сейчас мы готовимся к встрече штурма Кенигсберга, годовщине, да? В прошлом году около кинотеатра «Родина» мы подзахоранивали 8 солдат, найденных там на дороге, окружной дороге. Было большие торжества, мэр, депутаты, ведущие, вот, который ведет у нас все встречи на 1200, вот этот парень такой. И
Пришельский, как Да, Дима дал свое стихотворение свое, чтобы Нет, меня прочитать. попросили просто прочитать. Я говорю, я не могу читать, потому что я плачу. Я дал этому товарищу, как и он, микрофон, шикарно прочитал его стихотворение, посвященное вот этим 8 нашим участникам шторма Кенигсберга, которые мы похоронили там. Ну ладно, Ирина Васильевна. Мы все стояли плакали. Да, прошу вас, да, это было. Дима. Ирина Васильевна, наша знаменитая товарищ. Так, весну так про весну. А ранняя весна в лесу, мрачнее осень. Все черно, серо, скорбное наготове. Где листья сгрудила метель, и в яму бросила печальное золото жизни прожитой. И только солнце все залив лучами, над глупыми видениями смеется. Вы просто на весны не замечаете, как сквозь далеко росток зеленый рвется. Как с мудрой смертностью смириться кратким веком. До вечности секвой дотянемся едва ли. Как ко всему глухому человеку знать, что дрозды пролеском прокричали. Есть у людей, что птицам не понять. Есть разум воля, выше всех печалей. Есть долг, с ним ушли мужчины воевать. Жизнь за отчизну деда отдавали. 4 года смерть поправ и плен. На запад шли, чтобы справиться с Ордой. Европа не желала встать с колен. И Африка лежала под пятой. Чтоб переделать кровавый степи, смотрел, как русский, предел не замечая, фашизм громил на пределе сил. То нынче щебетом своим, мишкой птичьей, пытается простить всю боль лихих годин, уже не прячется под свастикой обличья, но День Победы им необходим. Да. Украинкам. Хохотушки, пастушки, следы полинянок оставляли вам предки степей. Как бы вы ни хотели, но семя славянок вашей крови прижилось. И сквозь смуглый румянец он проступает в волосах тех, что с моря черней. А вот что вам Европа, куда напихали, то Европе, конечно, видней. Только плакать слезами горючими детям. Ох, придется, когда все поймут, что без роду, без племени трудно на свете, а под немцами просто капут. Ну, буквально, вот. Ну, у нас, как мы говорим, выходные, но братья наши, да, близкие, они рвутся в Европу, там, и прочее, да, ну, сейчас, ну, парады, там, прочее. Ну, как бы к этому, в лесу, ну, типа юмора. Не надо, ты матом будешь. Матом нет. Не надо. В лесу раздавался топор правосека. Он им отбивался от ласк гомосека. Но силы иссякли, упал правосек, и им без труда владел гомосек. Неспешно закончил хлопком по жопе, сказал он Хохлу: вот теперь ты в Европе. Так, ладно. Так, доктор, как его еще один доктор у нас, Малаховна, ой, позабыл. Валентина Малаховна.